Всем привет! Сегодня я бы хотела поговорить с вами об одной замечательной книге, которую мне очень многие мои знакомые рекомендовали. Экранизация которого выходит в июне 2016 года. Автор очень-очень популярная писательница, по которой, по-моему, сейчас многие люди просто сходят с ума. Джорджа Моэс, до встречи с тобой. Должна сразу сказать, что эта книга досталась мне не без определенных усилий, потому что вдруг во всем городе люди решили прочитать книгу, я так понимаю, в связи с тем, что скоро выходит фильм. Но буквально пару дней назад я наконец-то смогла приобрести эту книгу, и я прочитала ее. Буквально вот сегодня ночью на рассвете я закончила ее читать и хотела бы поделиться своими впечатлениями. Во-первых, книга мне очень понравилась своим интересным сюжетом. В каждый момент, когда происходил какой-то новый интересный поворот, какое-то интересное событие, мне хотелось продолжать читать, потому что вот что-то интересное произошло, не так, чтобы ну вот как бы все интересно уже позади, что-то не хочется читать. Нет, как раз таки наоборот. Что-то происходит, и мне хочется узнать, что же будет дальше, и я продолжаю читать, я просто не могу остановиться. Уже хочется спать, но дочитать нужно. И, во-вторых, мне очень понравились главные герои. Я бы не сказала, что это какие-то идеальные люди, какие-то вымышленные персонажи. Наоборот, это именно обычные люди со своими недостатками, со своими интересами. Именно это делает их очень привлекательными для читателя, на мой взгляд, потому что в каждом из героев можно найти что-то, что напоминает нас самих. Если вы не читали эту книгу, то, скорее всего, вам, наверное, не стоит смотреть это видео дальше, потому что будут какие-то спойлеры. Но если вы не боитесь спойлеров, то продолжайте смотреть это видео. Итак, главная героиня Луиза работает несколько лет в кафе. Когда кафе закрывается, она вынуждена искать работу, и она устраивается сиделкой-компаньонкой для одного мужчины, нашего главного героя, которого зовут Уилл, и у него квадриплегия, если я правильно говорю это слово. То есть это паралич всех 4 конечностей, который произошел после несчастного случая. И в какой-то момент мы узнаем, что этот мужчина собирается совершить ассистированное самоубийство. И это один из способов просто закончить те страдания, те, возможно, унижения, с которыми сталкиваются люди с такими вот неизлечимыми болезнями. Задача главной героини — переубедить Уилла, вернуть ему любовь и страсть к жизни. И книга рассказывает о том, что она для этого делает, как у нее это получается или не получается. У меня вот теперь к вам такой вопрос. Вот когда вы читаете какую-нибудь книгу, и если эта книга заканчивается не хэппи-эндом, в котором люди там не женятся, не мирятся, не живут долго и счастливо, и с другой стороны книга, которая заканчивается абсолютным хэппи-эндом, вот какая из концовок произвела бы на вас большее впечатление? Какая из них запомнилась бы вам на более долгий срок? Я скажу, что книги или фильмы, которые заканчиваются не абсолютным хэппи-эндом, оказывают на меня большее влияние, потому что, на мой взгляд, они показывают альтернативный вариант. Вот мы все с детства растем, да, как бы, и нас учат тому, что все должно быть хорошо, все должны жить долго и счастливо, но в реальной жизни не всегда получается так, как мы хотим. И вот именно такие вот книги не с хэппи-эндом, любые произведения не с хэппи-эндом, мне кажется, они нас учат большему, я бы сказала, чем если бы был просто хэппи-энд. Что я могу еще сказать, это то, что я обязательно схожу на этот фильм. Я надеюсь, мне удастся убедить подруг, а если нет, то я по-любому пойду на этот фильм, пусть даже одна, потому что мне очень-очень интересно будет посмотреть, как вообще другие люди увидели эту книгу. Напишите, пожалуйста, в комментариях, будете ли вы читать эту книгу, если вы ее еще не прочитали. Если вы ее прочитали, какие у вас она вызвала впечатления, какие у вас были ощущения. Пойдете ли вы смотреть фильм в кино? И я надеюсь, что это видео вам понравилось. Спасибо большое за внимание, и мы увидимся очень скоро. Пока-пока!